Добро пожаловать на мой канал. Меня зовут Мила. Я родилась, выросла и провела всю свою сознательную жизнь в Украине, в прекрасном городе Харьков, который люблю и по сей день. Но сейчас волею судеб меня занесло абсолютно на противоположную часть земного шара. И я живу сейчас, как можете вы увидеть на карте и на экране, вот этот вот длинный Гавайский архипелаг, который насчитывает 137 островов, рифов, атоллов, но только 8 из них крупных населены людьми. Остальные все это дикие острова. Основные острова это у нас Оаху, Мауи, Гавайи, он же Большой остров, Малакаи, Ланаи. Это вот острова, на которых есть жизнь. Я живу на острове Оаху, где находится наша столица Гонолулу. Как вы можете видеть, все наши острова и тот остров, на котором я живу, очень сильно удалены от материковой части. И основной наш вид транспорта – это самолеты. Куда бы нам ни добраться, нам надо всегда использовать только самолет. Даже передвижение между островами – это передвижение на самолете. Нет никаких паромов и других видов транспорта, кроме самолета. Если мы посмотрим на наши острова со стороны океана, как бы и надводную, и подводную его часть, то можно увидеть, что острова, на которых мы живем, это не что иное, как верхушки вулканов. Так что можно сказать, что мы живем на вулкане. Но я живу на острове Оаху, это не действующий вулкан. Действующие вулканы это на острове Хавайи, он же Биг-Айленд. И, пожалуй, наверное, все из ближайших островов. Остров Оаху – это остров там, где находится, как я уже сказала, столица Гонолулу. И он разделен на 5 основных больших частей, которые вы можете видеть на этой карте. Южная часть – это самая густонаселенная часть. Она хоть на карте небольшая, но она самая густонаселенная часть острова. Здесь находится в этой части как раз Гонолулу. Здесь находится Вайкики. Я думаю, все, кто когда-нибудь слышал о острове Оаху, слышали про Вайкики. И здесь находится также международный аэропорт и различные бизнес-центры, небоскребы и все остальное. У нас есть северная часть, это противоположная часть. Она абсолютно отличается от южной части. Она славится своими гигантскими волнами, серфингом. Она менее урбанизированная, там много пляжа, небольшие поселения. Здесь находится Банзай Поплайн, известный среди серферов. Здесь самые большие у нас волны, здесь проходят соревнования серфингистов. Также очень известный Turtle Bay, где огромные черепахи откладывают свои яйца. Если мы будем говорить о 3 остальных частей, то это Видвард-Кост, наветренное побережье, оно обозначено синим цветом. Как раз в этой части острова живу я. Следующая часть – это у нас противоположное подветренное побережье. Западная часть острова, она обозначена оранжевым цветом. Здесь она более сухая и солнечная. Но здесь тоже много интересных мест. Здесь есть красивые пляжи. Они, правда, искусственные, но очень красивые. И центральная часть, как бы сельскохозяйственные здесь районы находятся, Милилани, Вахиава. Каждая часть острова по-своему интересна, и они абсолютно разные.
это разная природа, разные дороги, разные люди даже, я бы сказала, разное настроение и поведение океана в разных частях острова абсолютно разное. Если, как я уже сказала, на северной части это огромные волны, там для любителей спокойно поплескаться нет места. На Вайкики тут спокойно, можешь откисать сколько угодно, загорать. Э, Видвард Кост — это что-то среднее. Здесь есть и волны, и есть где поплавать, позагорать, можно немножечко посерфить в некоторых местах. Каждая часть по-своему прекрасна и уникальна. И центральная часть тоже интересна. Э, Если вы когда-нибудь кушали ананасы Доле, то здесь их скопление очень большое, здесь очень много плантаций ананасов. Как-нибудь съезжу, покажу вам, как растут у нас тут ананасы. Потом, что тут еще? Фермы очень интересные, козьи фермы, там делают сыры, ну, много чего интересного. Постепенно, потихонечку расскажу вам. Я, как уже сказала, живу в небольшом городке Кайлоа. Его произносят по-разному. Кто его говорит Кайлоа, кто говорит Кайлоа. Кайлоа, ну, я привыкла говорить Кайлоа. Как по мне, это самое лучшее место на острове Оаху по климатическим составляющим, по безопасности проживания, по уровню жизни и по спокойствию жизни. Мне нравится эта спокойная, размеренная жизнь в этом городке, что я могу ночью абсолютно ходить безопасно. Я люблю, когда спадает уже жара, очень темно на улице, никого нет, сделать пробежку. Вот мой любимый маршрут — это вокруг зачарованного озера. Сделать такую по Кеолу драйв, кружочек мотануть, когда уже стемнеет, и это абсолютно безопасно, у меня нет никаких тревог. Первое время мы жили ближе к океану, на Манона-стрит, вот Манона-стрит, где-то полгода мы жили здесь, и потом переехали жить в остров Enchanted Lake, вот эта area. Честно говоря, я переживала, потому что когда мы только переехали на остров жить и жили на Манона-стрит, у меня ребенок просыпался полностью покусанный комарами. Причем в чем тут интерес? Комаров здесь, они маленькие, они не жужжат, ты их вообще не слышишь. Очень-очень, ну если он только слишком, ну, я не знаю, к уху вообще не, чуть ли не в ухо влетает, ты его слышишь, и то очень тихо. Но укусы точечные, но большое количество. Поэтому я думала, переживала, что мы даже не сможем жить на острове, и нам придется отсюда уезжать, потому что никакие не помогали ни средства, ничего. Но, к моему удивлению, после того, как мы переехали жить в Area Enchanted Lake, казалось бы, здесь остров, здесь океан, у нас вообще сейчас нет таких проблем. Абсолютно. Если там в месяц один-два укуса комара — это максимум. Поэтому вот такая ситуация. Не знаю, от чего это зависит. В нашем городке есть все, что необходимо для жизни: школы, магазины, супермаркеты, больницы, парикмахерские, прекрасная библиотека. Я обожаю нашу библиотеку. Это вообще место моей силы. Кайлоа Дистрикт Парк, в котором ты можешь прийти поплавать в общественном плавательном бассейне, поиграть в теннис, поиграть в баскетбол, волейбол. Здесь же у нас полицстейшн и пожарные находятся. Вот это моя
огромнейшая библиотека. Ну, постепенно буду рассказывать про все по мере жизни, по мере того, что буду вспоминать какие-то моменты и рассказывать про них. Так что, если вам все это интересно, оставайтесь, а я буду вести свой видеодневник. Пока-пока и до встречи в следующих видео. И буду делать еще коротенькие шортсы по мере того, что увидела что-то интересное, чтобы сразу в моменте поделиться. Пока-пока.